Добрый дня, Вы смотрите телеканал «Социальная Краина» и Черноморскую телерадиокомпанию. В студии Костянтин Крупский. Будем говорить про, реформы, э, про реформу системы охраны здоровья. А вместе с Дмитрием Шерембеем. Это э, председатель благотворительного фонда «Пациенты Украины». Добрый день. Я знаю, что вы вот, вот, прямо вот сейчас вот да. с пылу, с жару, э, с пресс-конференции, э, которая была как раз по поводу реформы системы здравоохранения. Да. Расскажите, пожалуйста, вот что удается все-таки, как удается быстро ее реформировать, потому что я знаю, что там и громадские э, слухания, какие будут отбываться э, сечень 2015 года, то есть это все не очень быстро все будет у нас происходить. Ну, конечно же, наши ожидания как пациентов Украины, чтобы это не откладывали. Для этого не надо большого диапазона времени, чтобы вступить в процесс перемен, ну либо наведения порядка. Потому что существуют некие территории в Министерстве здравоохранения и в системе здравоохранения, которые можно менять без денег. Одной из целей на 2015 год является цель – это фарм-реформа. То есть это та реформа, которая должна привести к удешевлению медикаментов, повышению их качества в Украине. И мы прогнозируем, что это произойдет где-то на 35%. Сейчас документ, государственный документ, концепция реформы здравоохранения находится в состоянии обсуждения с разными экспертными группами и с общественностью. Это примерно еще продлится январь месяц. Когда люди будут носить свои правки, исправления, свою точку зрения как-то менять. То есть это процесс, который подразумевает, когда появится концепция о реформе здравоохранения, то по сути эта концепция, она ж не на 2015 год только там. Она до конца реформирования всей системы здравоохранения. В тот идеальный вид, в котором мы ожидаем, какой будет система здравоохранения. А кто принимает в, в, в участие в обсуждении, вот э, общественные слушания? Ну, скажу так, реформу, э, сам документ, Писали по открытому конкурсу набранные эксперты со всего мира. Uh -huh. На конкурс подало больше 120 экспертов с разных стран: с Великобритании, Югославии, Прибалтики, Грузии, Украины. Были отобраны 12. 12 под руководством Министерства здравоохранения с участием Мирового банка и Всемирной организации здравоохранения написали этот документ. И теперь абсолютно все желающие, те, которые ну, имеют экспертизу либо знания в этой отрасли, могут в этом принимать участие, регистрироваться в этот процесс и, по сути, там, либо онлайн, либо вживую принимать участие в работе группы. Это действительно обсуждение, чтобы это вот не превратилось, грубым языком говоря, в забалтование ну, ситуации? Максимально. Скажу так, в любом случае, документ является коллективным производством. И, в конечном счете, этот продукт является продуктом большого количества людей. Это уже некая единица, которую можно точно мерить, что это не кто-то один написал, uh -huh. дал нам, и мы все тут о нем говорим. Да? Это уже производил большой коллектив людей. И мы рады, что это такое интернациональная точка зрения на медицину в Украине, которая учитывает там, специфику Украины. Я не думаю, что этот документ является там, идеальным, как алмаз. Вот в данном случае его полировка происходит с точки зрения э, гражданского обсуждения. И я вам скажу так, поправки происходят в процессе живом, и на самом деле документ видоизменяется понемногу, да, и превращается уже ну, не совсем в первоначальность, какой он был первоначально, он уже изменился. И я думаю, к концу января он процентов на 40% может поменяться. А какие-то есть главные тезисы этого документа? Вот ну, удешевить кол... лекарства это первое, да, как я да. понимаю. А вообще, вот на 30-35 процентов, как это можно сделать? Ну, существует каждой упаковке медикаментов, которые мы покупаем в аптеке, примерно 50% стоимости – это коррупционная маржа. Угу. Она формируется на, в процессе входа этого препарата на территорию Украины. И она таким образом зарегулирована вход, ну, таким образом строилась вся коррупция, да, чтобы стоимость препарата просто как на дрожжах росла. Да? Так вот, если убрать эти регуляции, ложные, эффективные, которые никакого как это сказать, профессионального смысла не несут, угу. это только поборы, только поборы, то сам э, убирание этих порогов, оно уже удешевит медикаменты на 35%, Но уже удешевит. За этими 50% стоят схемы, люди, да. и вряд ли они вот так просто скажут, а, ну хорошо, да, там, забирайте наши 50%. Ну, смотрите, конечно же, мы понимаем, что в любом случае коррупционное тело в Украине сопротивляется всем реформам, всем без исключения, не только в сфере здравоохранения, везде. Потому что люди теряют дармовые деньги, на которых они жили и богатели ну, десятки лет. Но независимо от того, что они сопротивляются, это не значит, что реформу не надо внедрять. Я думаю, надо сделать максимум, а уже подтвердил премьер-министр, что эта реформа произойдет и дерегуляция начнется в 2015 году. Да? Сейчас в это, на этой неделе готовится этот закон, в котором будет прописано точно ну, тот список документов, который исчезнет из а там, обязательной оплаты, чтобы чиновники там не придирались, он исчезнет из процесса входа медикаментов на рынок. Угу. И таким образом для всего фармрынка станет понятно, львиная доля коррупционного давления начинает исчезать. Но мы потом, конечно же, увидим это в реальности, как это начнет работать в реальности. А, не секрет, что вот документ, который подается на рассмотрение Верховную Раду, и документ, который выходит из Верховной Рады, да. это совершенно разный, даже не на 40%, о которых да. вы говорите, это может быть... Я вам быть скажу и... так, он может быть противоположно по смыслу, mm -hmm. ровно противоположным. Но роль гражданского общества в этом процессе простая. Мы являемся некими хранителями этого документа. Мы знаем его редакцию. Мы понимаем, как он выглядит и в каком виде он попадает. Большое количество людей новых, которые вошли в Верховный Совет, являются ну, когда, люди из гражданского общества, которые привержены идее реформы в Украине. И мы на самом деле на них очень сильно полагаемся. Мы точно знаем, что мы будем бороться за каждую букву в том документе. Мы точно знаем, за какими запятыми прячется коррупция в этих документах, ну, которые будут хотеть выносить. И мы будем бороться, чтобы он в том же виде, в неизмененном, или как минимум его редакция должна не противоречить идее самого документа, да? Вышел из стен Верховного Света и начал работать на территории Украины. Угу. А, у нас есть э, небольшое высказывание Натальи Лесневской заместителя министра э, охраны здоровья э, Украины про страховую медицину. Это тоже часть э, реформы, как я понимаю. Да. Да? И потом мы можем поговорить да. про страховую медицину. Пожалуйста, небольшой сюжет. Ми повинні зараз чітко подбати і диференсувати, є незахичені населення, які дійсно самі не зможуть сплатити за себе. І держава повинна про це дбати. І, звичайно, закон повинен передбачити можливість надання базової медичної допомоги. Ми говоримо про соціальну послугу, про базову медичну допомогу. Абсолютно рівний доступ повинен бути у всіх. А саме медичне страхування це сьогодні ми говоримо і про складний матеріальний склад стан медичної галузі. Ми говоримо про низький рівень оплати праці. Тому медичне страхування це як один з важелів, один з систем. По перше, зміни системи фінансування. І тоді, можливо, ми дійсно зможемо і надати більш адекватну медичну послугу, на що на що ми розрахуємо, і стимулювати і надати лікару нормальну заробітну платню на закон на законних підставах. Тому що в системі медичного страхування вже не буде фінансуватися ліжко, яке фінансується сьогодні. А буде фінансуватися послуга, яку надав лікар. Страховая медицина, я так понимаю, что это вот опыт Грузии, и у нас грузинский министр, и он внедряет уже проверенные какие-то методы реформирования системы здравоохранения. Ну, назначение ну, Сандра Квиташвили на эту позицию оно не взаимосвязано. То есть логики в том, что там была страховая медицина, его назначение это не взаимосвязанные вещи. Так. И первое, конечно же, в нашу реформу здравоохранения смысл страховой медицины заложен. По одной простой причине существует просто ну, в большой картине две модели да? модель когда бюджет финансирует все здравоохранение люди приходят получают да? либо другой финансовый инструмент либо вы платите сами либо может государство закупать страховку да? для того чтобы страховые компании покрывали тот же необходимый пакет услуг который вам необходим. Мы находимся на том этапе, когда наша экономика не то что не позволяет содержать наше здравоохранение ну надо честно признать у нас его нет. мы находимся на уровне пола. Люди приходят в больницу, платят за то, чтобы получить карточку, да, поставить ребенка на учет, платят за то, чтобы попасть к врачу, и платят за все то, что врач выпишет. Это какая медицина? Mm, платная. Это просто коммерческая медицина, mm. да и все. Но она нелегальна. И вот, чтобы украинцы понимали объем этой нелегальной медицины, больше 45 миллиардов может доставаться из их кармана за один год нелегальных средств в сфере здравоохранения. Mm -hmm. Эти деньги никем не облагаются, никак не учитываются, никуда не идут и пользы не приносят к сожалению. Но они могут тратиться по-другому. Так вот, одним из принципов, который может быть внедрен в Украине, это покупать у страховых компаний, либо у государственной страховой компании, пакет услуг, которые страховая компания должна обеспечить человеку. Для нас очень важно, чтобы это не оплачивалось из кармана человека. В украинском, эм, в украинском налоговом поле диапазон поиска денег такой широкий и большой, что добавлять туда проценты не надо. Надо найти в существующих налогах, которые мы уже оплачиваем, тот процент, либо полтора процента, за которые будут закуплены страховки для населения. Вначале это будут старики, дети и инвалиды, чтобы люди поняли, как работает система. И таким образом, в любом случае, стратегически прийти к тому, что 100% населения будет иметь одну карточку, да, в которой будет, например, коэффициент средств там, 120 тысяч гривен, да, и человек должен будет понимать, я могу с этой карточкой пойти в ту больницу, в которую я хочу пойти. Это раз. Второе, получить какое-то количество объем лекарств, которые там будет прописано в этой карточке, да, и пользоваться там на любом, э, в любом месте Украины, в любой клинике коммерческая, либо некоммерческая она, и эта карточка будет это покрывать. Угу. Таким образом, мы уходим от принципа финансирования просто кровати, которые мы финансировали всегда. А, страховая медицина немножко напоминает это страховку на автомобиль. Для меня это немножко ближе, и я с этим да, столкнулся. Да, да? Да. А, Во-первых, тебе нужно доказать, что у тебя еще случилось ДТП, да. собрать э, большую кучу да. бумаг, а потом тебе нужно ждать 2-3 месяца, пока инспектор что-то там вычислит, так. а потом тебе нужно ремонтироваться на том СТО, которое тебе укажет. Да. А я этого не... Так, вот теперь это совсем другой принцип. Те люди, которые просто имеют коммерческую страховку, вот скажу так, есть люди, которые обязательное страхование есть, да, а есть компании, которые страхуют ну, по коммерческому принципу. Так вот, наша идея заключается в том, чтобы выбор оставался, тотально выбор оставался mm -hmm. за пациентом чтобы клиники за него конкурировали, чтобы врачи за него конкурировали, чтобы основной целью этих больниц было не содержать его на кровать, а делать его здоровым за 2-3 дня, а не 4 месяца поить его каким-то, ну извините, какой-то водой, просто потому что они оплачивают, их финансирование привязано к кровати. Если бы, если появится в Украине такой подход, как страховая медицина, которая действительно будет обеспечена государством, у людей появится возможность реализовать свое право на здоровье, то таким образом, в любом, хорошо, не город Киев, в любой другой город, все больницы будут заключать контракты и абсолютно официально вывешивать список услуг, которые они предоставляют, квалификацию врачей, сертификацию врачей и свою ответственность за то, что они правильно, либо неправильно там оперировали, помогали, и какой результат в конечном счете будет для этой больницы. Человек, который туда будет придет, он уже не придет просто, ну, помогите мне, пожалуйста. Он будет получать услугу, за которую он может спросить. А те будут архив этот сохранять все время, чтобы не было у человека осложнений. Мы хотим, чтобы на самом деле в нашей медицине появились открытые правила игры, точный расчет услуг, которые оказываются в Украине точную стоимость этих услуг, систему оценки ну этого персонала, который ее предоставляет, и мест, где она предоставляется, и все. По большому счету мы хотим, чтобы в этом в этой отрасли появился порядок. Самый простой пример у нас самый простой пример дискуссии, когда мы сняли вопросы коррупции, это система стоматологии в Украине. Она просто стала вся коммерческой, ну вся стала коммерческой, да, и к ней нет никаких вопросов. ну Хозяева сами у себя не воруют, mm -hmm. да, им нет смысла ну, закупать грязь, ну, то есть все поняли, что бардак там исчез. Вопрос только в том, вот я персонально туда хожу, потому что я застрахованный, да, меня страхует моя компания, я иду туда обслуживать. Я хочу, чтобы так абсолютно все ходили в стоматологию по страховке, а не доставая деньги из своего кармана. Насколько выгодно э, стоматологической клинике обслуживать вас по страховке? Ну, И ему, Ей же выгодно за наличные все-таки. нет. Все на самом деле страховые компании предоставляют вам на год. Вот вы можете это использовать, можете не использовать. Две с половиной тысячи гривен, например, 3000 тысячи гривен, которые вы можете потратить из того общего средств для денег на зубы. Даже если вы профилактически туда пойдете провериться, поставить мелкие пломбы, у вас эти деньги всегда будут каждый год. Угу. И вам не надо это ожидать когда-то. То есть вы будете понимать, что я могу пойти, меня посмотрят, и мне по сути отремонтируют зубы. Угу. 3000 гривен поставить имплант в современной клинике в Киеве стоит от 8000 гривен. Да. То есть 3000, а потом мне еще 5 нужно доплатить. Нет, существует, нет, существует. Существует там, я, я не знаю, как будет рассчитан полностью тариф нашей страховой медицины, но существуют пункты экстренной помощи у которых диапазон там может колебаться. Uh -huh. И вопрос только, потому что это в любом случае не будет так некая, то есть это же не пластическая операция, да. То есть э, нельзя сейчас точно сказать, какое количество денег уйдет на, ну скажу так, на экстравагантные какие-то услуги, но на абсолютно базовые, простые, которые люди делают постоянно в 90% случаев, то есть они 100% будут покрывать. Хорошо. А, тогда другой вопрос. А, социально... Там мало да. малообеспеченные люди, вот так вот скажем. Возможно, они не могут купить страховку медицинскую. Я так понимаю, что государство им будет помогать в этом. Значит, человеку, пенсионеру нужно доказать, что он не может купить страховку, и ему будут Нет, это... Я я бы сформулировал иначе. Смотрите, как мы на это смотрим. Украина, вот весь бюджет нашего здравоохранения, это 290 долларов на человека в год. Мы на самом деле уже заплатили деньги. Но только мы услугу не получили. Потому что ее сожрала система и разворовала. Но деньги мы уже заплатили. Из вашего кармана из моего, 290 долларов в год. Вот мы хотим, чтобы не 290 долларов взяли и вшатали в мертвую систему, а из них достали 50-70 из этих эти же денег, И за эти деньги купили вам страховку. Мне страховку и другому страховку. Чтобы я лично распоряжался этими деньгами, а не чиновники ими распоряжались. Зачем это необходимо? Чтобы ни в коем случае не доставали дополнительных денег из кармана людей. Мы уже заплатили эти деньги. Их просто надо по-другому потратить. И все. Это вопрос некой простой справедливости. Я скажу так. Подобная инфраструктура, которая есть в Украине, ее себе не может позволить ни Испания, ни Германия, ни Великобритания. Вот такую большую, ненужную и пустую. Но это очень дорого, такое содержание. То есть ни одна самая богатая страна себе не может позволить таким образом мы ожидаем что в случае если государство пойдет на такой шаг из тех налогов которые мы уже заплатили достанет часть средств и закупит нам страховые полисы да и мы начнем ими пользоваться сама система здравоохранения начнет сразу агрессивно меняться начнет меняться но я скажу так я думаю что в украине не существует стоматологических клиник на сегодняшний день так тотально плохи как 10 лет назад да? потому что это все превратилось в рынок вопрос только в том как люди туда попадают за свои деньги либо за страховой полис так вот, и все остальные клиники так поменяются в конечном счете. И для нас очень важно, что не только выиграет сам пациент, нам важно, что доктор начинает легально получать свои деньги, не чувствуя себя человеком, которому все время в карман суют конфеты либо деньги. Мне почему-то это все напоминает строительство коммунизма, которое мы строили там 70 с лишним лет. И так, к сожалению или к счастью, мы его так, так, и, так и не построили. Как надолго на ваш взгляд, затянется реформа здравоохранения? Конечно, будут ее саботировать. По одной простой причине. Система здравоохранения примерно 90 миллиардов оборота средств в год. Половина из них, конечно же, воровалась. Вот как вы думаете, все эти чиновники хотят, чтобы пришел порядок? Не хотят. Они хотят, чтобы была открытая документация? Не хотят. Они хотят, чтобы все реестры и все мониторинговые системы работали в компьютере? Не хотят. Ну, потому что только в темноте можно воровать. Uh -huh. Только в темноте. И я думаю так. Первый шаг заключается в том, чтобы вначале навести порядок. А второй шаг, внедрять страховую медицину либо нет. Так вот наведение только порядка, вот только порядок. Когда будут посчитано персонал, сколько денег съедается каждой больнице, зачем оно надо и не надо, сколько получает в конечном счете человек. Я вам открою секрет. Из всех денег, которые тратятся на здравоохранение в Украине, 13-16% это услуги. Все остальное жрает инфраструктуру. Ваша организация «Пациенты Украины». Вы проводите всевозможные акции и привлекаете внимание общественности к проблемам детей, которые онкобольны, да. которые больны СПИДом, проблем там подорожания лекарств, не Вовремя, когда не делают тендеры на определенные лекарства. Сейчас вот вашими действиями что-то вот постепенно как-то меняется. Вот вы анализируете ситуацию. Ну, вы провели акции вот там перед эм... кабинетом, министров. кабинетом министров, да, там допустим. И ситуация изменилась. Да, действительно там онкобольным детям там закупили, допустим, лекарства. Да, смотрите, конечно, этот год является самым тяжелым. годом. Для всех очевидны причины тяжести этого года. Да? Экономическая нестабильность, война, гривны больше не стало. И на все это надо было ответить. Но я вам скажу: так, к сожалению, те люди, которые пришли в Министерство здравоохранения, они своих целей не поменяли. А они решили дальше на тех же самых схемах зарабатывать деньги. Все наши акции и вся наша работа она посвящена только одному. Наша миссия это лечение доступно всем. Все, что является препятствием в реализации этой миссии, мы пытаемся устранять. Это коррупция, это там неквалифицированный персонал, все что угодно, там неправильная финансовая политика. Это все является препятствием. Так вот, этот год является самым показательным в демонстрации властью препятствий по доступу к лечению. Мы сейчас находимся в 12-й месяц. Угу. Вот все время независимости, какой бы голодный год в Украине не был, в Украине не закуплено 40% медикаментов на 12 месяц такого никогда не было. К сожалению, я понимаю, что министру здравоохранения Муному дают в наследство разрушенный сарай, а еще дают задачу а ⁇ айди расскажи, что это все хорошо ⁇ Я думаю, примерно это выглядит так. Для нас важно, что... Сейчас новый министр, он должен по сути признать абсолютно откровенно и честно ту проблему, глубину проблемы, которая есть, угу. и ни в коем случае не действовать по таким советским указивкам, когда надо было рассказывать о, о каком-то рае, который у нас тут должен быть где-то там за углом. Все меняется. В конечном счете наши акции повлияли в данном случае вот последние там три месяца. Мы, мы максимальная наша задача была, чтобы государство успело купить медикаменты. Если оно не купит, весь 2015 год останется без лекарств. Но, к сожалению, те люди, которые грабили тендерный комитет, они максимум делали для того, чтобы формировать ложную точку зрения у правительства, что все хорошо. Ну, например, в октябре месяце премьер-министр делает заявление, что у нас на 90% закуплены медикаменты. А вот мы получили вчера последнюю аналитику, где написано, 63% заключено договоров, а только на 30% осуществлено проплат. То есть мы понимаем, люди, которые в этом работают, 18 программ лечения, это 700 тысяч человек. Вот эти люди останутся без таблеток. Если сейчас новый министр, если ему разрешат на самом деле не декларативно, а по-честному набрать свою новую команду, предложат какое-то ну, Просто невероятное решение, как выходить из этой ситуации. Но я скажу так, я не завидую ему по одной простой причине, что я не знаю, какое количество мудрости надо дать этому человеку, чтобы он вышел из ситуации, когда, по сути, машина летит уже в угол. Она же летит в угол. Вот примерно до такого состояния довели только в этом году всю систему закупок и поставок медикаментов для больных людей в больнице. Это впервые такой год, на самом деле, к сожалению, впервые. И исчислять мы потери будем в людях, в конечном счете. Министр здравоохранения у нас из Грузии. Законы нам помогают разрабатывать люди, которые живут в Великобритании да. и в других странах мира. У нас собственной базы данных ума не хватает придумать ну, и смотрите, разработать. Они, наверное, конечно же, есть. Да? Вот, наверное, же есть. Да? в Украине живут талантливые люди, которым там не давали возможности реализовываться. В нашу группу входит там, больше 70% это украинцы, да? которые, по сути, разрабатывали этот документ и работали над ним. Но ну, а скажу так, а система никогда не работала на то, чтобы развивать интеллектуально сильные честные кадры. Система здравоохранения никогда на это не работала. Я говорю про центральный уровень, Министерство здравоохранения. Основная задача министерства было доставать максимальное количество средств в партийные кассы. Вот и все. Угу. Потому мы всегда и были нищими. Потому у нас в больницах ничего никогда не было. И за этим конкретно стояли политики, которые ставили конкретные такие задачи. 19 министров здравоохранения, ну, уже 20 министров здравоохранения мы все пережили. Они успешно приходили в министерство, через год уходили, все делали такую оценку. Вы знаете, они как-то не справились, но я вам скажу так. Но Богатырева не справилась примерно там на 370 миллионов себе в карман, да? Кто-то не справился там на 400 миллионов себе в карман. Не, они справились, только у них все хорошо, у людей плохо. Но никто из них не сидит в тюрьме. Я вам скажу так, против Раисы Богатырева возбуждено уголовное дело, то есть она в розыске. Но медицинская академия наук, которую возглавляет Сердюк Андрей, до сегодняшнего дня платит ей деньги. Вот до сегодняшнего дня перечисляют ей деньги абсолютно официально, как от правительства Украины. И в этом... То есть беспорядок до такого абсурда доходит, что даже в это нельзя поверить. Вот просто, например, летом этого года Министерство здравоохранения делает вывод, что они не могут купить медикаменты. Знаете почему? Валюта подорожала. Я вот так она, ну, она в начале года подорожала. Вы сейчас это открытие сделали? То есть вы не знали это весной, в мае, в марте, в июне? Вы это в августе только узнали? Но вы знаете, вот, вот так все получилось. А какие-то международные организации могут помочь с закупками лекарств? Есть же какие-то там, ну, там, не знаю, там, резервные? Одним из решений для Украины, для того, чтобы снять все вопросы с коррупцией, да, с, с, с поставкой вовремя медикаментов, с открытыми тендерами, мы видим в передаче всех закупок медикаментов организации ЮНИСЕФ либо Всемирной Организации Здравоохранения uh -huh. на только 2015 год, как некий переходной год, который уберет эту тяжелую тему из Министерства Здравоохранения, этим будет заниматься агентство, которому доверяют во всем мире, а Министерство Здравоохранения в это время будет заниматься реформами, а не заниматься домом торговли, кто у кого что купил. И это практика, которая применяется в мире. Юнисеф закупает для 110 стран, либо в мире. То есть это, по сути, уже механизм, который уже отработан массу раз. Угу. Все, что для этого надо, политическое желание, а которого все. нет, по всей ну, видимости. А... Оно уже было заявлено. В документе ⁇ План действий ⁇ на 2015 год внесли этот пункт о передаче закупок ЮНИСЕФ и Всемирной организации здравоохранения. Вы мешаете, в общем-то, коррупционной составляющей Министерства здравоохранения дальше чувствовать себя нормально и зарабатывать деньги. Да. И ваше имя тоже якобы сейчас связано с скандалами. У вас какие-то есть обвинения, что вы там какие-то средства куда-то не туда там отправили, какие-то лекарства вы там это самое... Вы чувствуете, что вот и на вас тоже давят, и угрожают? Ну, и... я вам скажу так, я это не чувствую, я это точно знаю. Да, и это же не происходит только в формате того, что люди заказывают статьи и, в общем-то, размещают на всяких там ресурсах угу. а .ру и все что угодно, да? Так вот, это прямые угрозы и по телефону, и в лицо. При Богатырево это была служба безопасности, которая так открыто угрожала. Азаров не стеснялся это говорить в или камеры, что он посадит меня в тюрьму. То есть э, этот список на самом деле длинный в Украине, этого фан-клуба, который все хотят, чтобы посадили в тюрьму. Я вам скажу так, если бы у этого правительства и у службы безопасности этой страны были документы, я бы давно сидел в тюрьме. Только по той причине, что их нету. Они вынуждены гавкать и что-то делать, и вредительством таким детским заниматься. Но остановит ли это нашу организацию в принципе? Это же не только на меня. На всех людей, которые борются внутри Украины с коррупцией, по сути, все что-то выдумывают. Да, их там купили те, потом их перекупили те, там какие-то суммы, там какие-то миллионы называют, что они получают. Но я думаю, они должны ну, вынуждены это делать, потому что мы на самом деле наступили им на хвост. И наступили им на хвост так, что они, в общем-то, начинают уже визжать. В суды тягают, возбуждают уголовные дела, в прокуратуре возбуждают уголовные Я вам скажу так, я хочу в суде отстоять свое право и свое честное имя по одной простой причине. Я точно знаю, на какой земле я стою и какая правда стоит за мной. И я точно знаю, как разрушатся те люди, которые туда придут. И уже несколько судов мы выиграли, и я думаю, то есть по сути и в дальнейшем все будет точно так. Точно так будет. А з нами сьогодні був Дмитро Шерембей, це голова благодійного фонду пацієнти України. Дякую, що до нас завітали. Пасіяно до телеглядачів на телеканалі Соціальна країна а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії Ми ще повернемось.